Девчонка расчулала украинских войсковых. Радник министра обороны Василь Будик пыши на свою сторінці в Фейсбук. Маленькая девочка из Славянска до да слез и мурашек на теле розтругала украинских бойцов. Как сообщает Цензор.Нет, ребенок без подготовки спел песенку, в которой пожелал бойцам победить и живыми вернуться домой. Никому, так мы не повертайся до дома, просто живим І все тут. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся, живи. Раді таких дівчок і стоїть воювати за свою землю. Написала під постом користувачка Галина Харківська. Спільнота аеророзвідка у Фейсбуці опублікувала відео, на якому Росія, буряцькі війська, братський слов'янський народ вітають українців із воскресінням Христовим. На відео один із чотирьох російських танків рівняє із землею житловий район. Пояснили у спільноті. Ось так дотримувались режиму тиші російсько-терористичні війська 12 квітня. Користувач підніком Кулібаба запитав: я колись побачу на цій війні, хоч одне якісне відео знищення російської техніки. З Птура Крашенкою пригостити не було можливо. Шкода, таке якісне відео і без логічного завершення. Аеророзвідка загадково прокоментувала. Завершення було. Соцмережі ошелешені секретною зброєю бойовиків батальйону Сомалі. Подивіться без коментарів. активно комментуют побачене, Артем Дудчак пояснює: Форма и размер емкости, а также материалы изготовления специально разработаны для генерации бинауральных составляющих частотного диапазона издаваемого звука. В радиусе до 500 метров, а при определенной погоде и до 700 погибают злокачественные вирусы и микробы, тем самым очищая воздух. Рекомендуется протяжка по дороге с асфальтным покрытием, прочерчивая крест с севера на юг и с запада на восток. Капитан Укроп иншой точки зору. Бойцы «Ютафоны» везут на старт площадку «Космический корабль», с помощью которого собираются бомбить из космоса пески. Але наиреалистичнейшим выглядит комментарий Алекса Вармента. «Что же тут непонятного? Украли бочку для ГСМ и тянут кому-то продавать. Такая около 2000 долларов стоит на АБУ рынке, хотя там еще те уникумы. Могут и на черный металл». А вот Грант пишет про перспективы. Еще немного власти расистов в Донецке, и страна Сомали станет для дончан мечтой. Думаете, вы знаете, что такое днище? Как бы не так. Вот вам отрывок из газеты «Совет Приазовья». Город Ейск, Краснодарский край, Россия. В благодарность за доставленные продукты, одежду и медикаменты жители поселка Рассыпное передали ей чанам фрагмент малазийского Боинга 777, потерпевшего крушение над Шахтерским районом в июле прошлого года. Фрагмент станет одним из экспонатов музея боевого братства, который планируется открыть в городке к 70-летию Победы. Походу, все же в России гордятся работой своей ПВО. Процент На своїй сторінці у Фейсбук пише донецький журналіст і блогер Денис Казанський. Служне запитання від любові школи откуда в єські останки боїнга і яке відношення це до к сімдесятилітню победи? Дехто пише, що цей матеріал може бути фейком. Утім, голова правління Єйського відділення бойового братства Фінат Шайхулін сьогодні підтвердив, що це правда в ефірі радіостанції Ехо Москви». Фінат Ватович, а я правильно розумію, що цей фрагмент стане так одним, одним з експонатів музею бойового брат? Ну да, потому мы делаем музей, посещен Афганской войне, Чеченской войне, другим локальным войнам, ну и часть музея будет посвящена в боевнической в Новороссии, где некоторые мои товарищи и друзья помогают защищать женщин, детей, стариков и так далее добровольцы. Ну, я считаю, с моей точки зрения, это нормальный поступок. Хороших, добрых людей, как-то, ну, знак уважения чисто, да, я так думаю и считаю. Я Тут, вас. я думаю, никакого закона не нарушали, ничего, это то, что валялось тоже просто после экспертов, там, голландских, где там еще там работали, и так далее, вот только это было буквально месяц или полтора назад, после всего лета, осени, зимы. Твіттер обурений тим, що у Росії зняли з прокату американський фільм про вбивство дітей в СРСР 16 квітня. Мала відбутися прем'єра у тамтешніх кінотеатрах. Трактор Бенг пише: «Пам'ятаєте фільм номер 44 про сталінський СССР со звездами Голливуда и мегаакцентом? Ну і забудьте, його сейчас запретили. За бездуховность, видимо. Ельшат Бабаєв у твіттері зазначає: Мінкульт Росії запретил американський фільм номер 44 із-за искажения советской історії. Однозначно буду смотреть. Подивіться и ви. Трейлер цього фильма. Ты здесь один? Помнишь нашу первую встречу? Ты назвала меня Грубияном. Ты на меня таращился. Я любовался твоей красотой. Ты для меня единственная. Москва 52 приехал как только смог. Произошел несчастный случай. У Лёши сын попал под поезд поезд. Преступление. Он заявил, что его сына убили. Вы знаете, что убийство исключительно капиталистическая зараза. Опасная правда. Прикуси язык. В этой стране убийств не бывает. Не бывает. Понял ты меня? Продюсер Ридли Скотт. У меня сына порешили. А ты молчишь? От продюсера Повелителя Бури. Убийцы еще на свободе. Я его найду. Я пойду с тобой. По мотивам романа бестселлера. Решил, вы должны знать. Был повторный случай. Помогите мне. Что такого важного в этих детях? Этот изверг не остановится. А кто будет вершить правосудие? Вы вдвоем? Кто-то же должен. Жизнь других детей под угрозой. Я его поймаю. Том Харди. Гарри Олдман. Нумирапас. Все дети. 9-14 лет. Всего 43. 44. Сына моего друга тоже убили. Номер 44.